Всем привет, ребята! И сегодня я вам покажу, как научить собаку команде «Дай лапу». Команда «Дай лапу» это не считается базовой командой, не считается такой. Это что-то среднее. Чтобы собаку научить команде «Дай лапу, предварительно нужно ее научить команде «Сидеть». Яра, ко мне. Подзываем собачку. Смотрите, сидеть. Смотрите, берем кусочек лакомства, зажимаем в руке. Вот она положила лапку, она сперва будет царапать ногтями, зубами кусать, щеки. Но потом она положит лапу, кстати, команда «Дай лапу» сидеть, и тогда наградите, если она опять сидеть. Положит. «Дай лапу», ай, молодец. Потом можете сразу показывать так: «Дай лапу», молодец. И награждаем собачку. Очень быстрый способ. Научил свою собаку за 5 минут. Дай лапу. Дай лапу. Нет, дай лапу. Ой.